грозы, град и порывистый ветер. Оперативное предупреждение на понедельник. По данным Томского центра по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, завтра, 7 августа, по области и городу ожидаются дожди, местами сильные дожди, ливни, в отдельных районах грозы, днем град, усиление ветра от 10 до 15 метров в секунду, местами порывы от 18 до 23 метра в секунду. В связи с получением данного прогноза ГУ МЧС России по Томской области предупреждает о возможном возникновении чрезвычайных происшествий различного характера. Руководители муниципалитетов, заинтересованных ведомств, а также объектов жизнеобеспечения и экономики проинформированы об ухудшении погодных условий. Им рекомендовано предпринять соответствующие профилактические меры и держать развитие ситуации на подведомственных территориях под контролем. В дождливую погоду предельное внимание необходимо проявить дорожным службам и автовладельцам. Возможно подтопление низких участков местности, подвальных помещений, нарушение работы транспорта. Мокрое дорожное полотно способно спровоцировать рост ДТП и автомобильные пробки. Паркуйте автомобили на отдалении от деревьев, линий электропередач, домов. Ожидаемая непогода способна нарушить работу жилищно-коммунального хозяйства, объектов энергетики и связи. Порывы ветра лучше всего переждать в помещении. Будучи на улице, держитесь подальше от рекламных щитов, деревьев и различных конструкций, способных рухнуть.